я видела осень. Она целовалась с дождем. В объятиях нежных друг друга они дополняли. По парку вечернему шли, беззаботно вдвоем. Дыханием ветра листву шаловливо срывали. Десятки прохожих бежали с зонтом от дождя. А он улыбался любимой единственной леди, что золотом мир украшает к нему приходя, в красивых сапожках с отливом блистающей меди. Он в сером плаще, а она в ярко-желтом пальто. Он с грустью в глазах, а она с озорной улыбкой. И сколько продлится роман, не узнает никто. А он называл ее золотистой рыбкой. И гладя волнующие волосы рыжей мадам, из капель прозрачных выкладывал ей диадему. Шептала: «Я тебя никому не отдам», — кружилась листва, развивая осеннюю тему. Проснувшись под утро, встречая туманный рассвет, лохматая осень дождю улыбнулась игриво. А он, взяв гитару, запел новой песни куплет. «Я видела осень, на улице было дождливо.